Дело номер 014-12, Северный сектор. Протокол обнаружения. На экране статичное изображение, пожелтевшая потрепанная карта, на которой схематично обозначен маршрут, пунктирные линии, стрелки, отметки. Далее черно-белый снимок заснеженной безжизненной равнины, сливающейся с небом. Ветер. Тихо, еле слышно. Затем крупный план фотографии. 4 мужских лица. Серьезные, напряженные. Смотрят в камеру, но взгляд кажется отстраненным. Это доктор Петров, 2 техника, медик. Их имена в протоколе обозначены. Далее снова виды. Пустынные, обледеневшие просторы. Монотонный шум ветра нарастает. Дата. 12 ноября 1987 года. Объект исследования. Изолированная полярная станция Полюс-7. Северный ледовитый регион. Цель экспедиции. Плановая проверка оборудования и состояния персонала. Типовое мероприятие. Состав станции. Научный руководитель доктор Петров. 2 техника. Иван Сидоров, Алексей Васильев. Медик Сергей Николаев. Последний сеанс связи. 8 ноября 1987 года. Сообщение стандартное. Все в норме. Ожидаем прибытия. Повторяю. Все в норме. Ожидаем прибытия. На экране схематичная карта. Пунктирная линия, ведущая к точке, обозначенной как Полюс-7. Стрелка указывает направление. Затем вид с воздуха. Бесконечные снежные поля. Ничего. Абсолютно ничего. Только белый холод. Однако прибытие оказалось под вопросом. 12 ноября, согласно установленному графику, ожидалось подтверждение готовности к отбытию. Подтверждение не поступило. Связь с Полюс-7 отсутствовала. На экране фото станции. Небольшое унылое строение, наполовину занесенное снегом. Окна темные. Выглядит необитаемым. Была сформирована поисковая экспедиция. Состав – командир группы, 2 специалиста по выживанию в экстремальных условиях, пилот вертолета. Их задача – достичь станции, установить причину отсутствия связи, оказать помощь при необходимости. На экране изображение вертолета. Небольшая машина, летящая над снежной пустыней. Затем снова лица. Лица спасательной группы. Они смотрят друг на друга. Нет уверенности. Маршрут экспедиции был проложен по наиболее оптимальному с точки зрения навигации курсу. Расстояние до станции 350 километров. Погодные условия сложные. Температура ниже минус 40 градусов. Ветер постоянный, средней интенсивностью до 15 метров в секунду. На экране кадры с мест. Обледеневшие скалы, пустоты. Треск статики нарастает. При подлете к предполагаемому месту расположения станции экипаж вертолета сообщил о визуальных аномалиях. Необычные световые явления. По их словам, небо мерцало. Отмечено присутствие неизвестного низкочастотного шума. На экране черно-белый снимок. Вдалеке на горизонте видны едва различимые объекты, непонятной формы, словно тени.
При дальнейшей визуальной разведке непосредственно над районом станции пилот сообщил о полном отсутствии радиосигналов. Не только со станции, но и всех штатных сигналов навигации. Полная тишина. Экспедиция приняла решение о посадке в 300 метрах от объекта. Это было самое безопасное место в условиях плохой видимости и сильного ветра. После посадки группа начала движение к станции. Передвижение затруднено. Снежный покров местами выше пояса. Ветер продолжает усиливаться. По мере приближения члены экспедиции отмечали странное поведение. Они стали тише, меньше говорили, прислушивались к чему-то. К шуму ветра или к чему-то другому. На аудиозаписи, сделанной в этот период, фиксируется нарастающий низкочастотный гул. Он не похож на звук ветра. Он глубже и ближе. Первым к двери подошел командир группы. Открыл ее полностью. Заглянул внутрь. В протоколе экспедиции значится: станция обезлюдила. Что произошло дальше, не поддается объяснению. Члены спасательной экспедиции сообщали о странных ощущениях, о чувстве присутствия, о том, что их наблюдают, но никого не было видно. На аудиозаписи в какой-то момент фиксируется новый звук. Отчетливый, стучащий, костяной стук по камню. Они обнаружили следы на стенах, на полу, на мебели. Следы, оставленные стуком, ритмичным, настойчивым стуком. На экране кадр. Станция. Снаружи. Ветер. Тишина. Пустота. Психическое состояние группы нестабильное. Это зафиксировано в отчетах. Они видели, слышали, но не понимали. На экране кадр. Лицо. Крупно. Глаза. В них страх. Но страх не от ужаса. Страх от непонимания. От того, что реальность начала распадаться. Документы изъяты. Дальнейшие данные засекречены. На экране финальный кадр. Пустая, заснеженная равнина. Ветер и тишина. Нарастающая тишина. Протокол окончен. Материалы направлены в закрытый фонд.
Спасатели двигались по коридорам станции. Каждый шаг отдавался эхом в тишине. Их дыхание, усиленное работой дыхательных аппаратов, нарушало эту неестественную тишину. На аудиозаписи экспедиции слышен лишь этот звук и усиленный шум ветра снаружи. Напряжение нарастало. Каждый новый коридор, каждая новая комната, оставленная в идеальном порядке, подпитывала это ощущение. Где люди? Что произошло? Почему нет никаких следов? В одном из помещений, которое, судя по маркировке, служило общей зоной отдыха, член экспедиции, сержант Петров, остановился. Он поднял руку, подавая сигнал к остановке. «Слышите?» Его голос, искаженный радиосвязью, звучал напряженно. В протоколе значится: в образце льда, извлеченном из криогенного сосуда, обнаружены микроскопические включения, не соответствующие известным биологическим формам. Анализ затруднен из-за деградации структуры под воздействием внешней среды. Что это были за включения? Кто их оставил? И почему они находились во льду? Психическое состояние группы нестабильное. С каждым часом пребывания на станции чувство тревоги у членов экспедиции усиливалось. Они начали испытывать дезориентацию. Время словно замедлилось или, наоборот, ускорилось. Некоторые сообщали о странных, едва уловимых звуках, которые слышались им на периферии слуха. Другие видели краем глаза тени, движущиеся в пустых коридорах. Возможно, это была реакция на стресс, на неизвестность. Но что-то было не так. Станция молчания не была просто заброшенной. Она была пустой. Пустой в таком смысле, который не мог объяснить ни один известный феномен. На аудиозаписи экспедиции, помимо дыхания и шагов, начали появляться иные звуки. Едва слышный низкочастотный шум, который не удавалось идентифицировать. Он был похож на отдаленный гул, но при этом казался близким, словно исходил из самих стен станции. Объект зафиксирован на расстоянии 300 метров. В одной из жилых кают на койке был обнаружен блокнот. Записи в нем были сделаны аккуратным почерком. На последних страницах почерк становился неровным, отрывистым. Последняя запись гласила: «Они больше не говорят. Они стучат. Стучат костями о камень. Это единственное, что осталось». Что это означало? Кто они? И какие кости? Спасательная экспедиция не нашла ни одного тела, ни следов борьбы, ничего, что могло бы объяснить исчезновение всего персонала станции. Только этот странный пустой порядок и загадочные записи. На аудиозаписи экспедиции, в момент, когда они находились в каюте с блокнотом, прозвучал тихий, но отчетливый стук. Он был похож на тот, что они слышали ранее. Тук, тук, тук. Но в этот раз он исходил не из-за сейфа. Он исходил изнутри, из стен, из пола, отовсюду. Экспедиция начала ощущать давление.
Не физическое, а какое-то другое, словно станция дышала или пыталась общаться. Напряжение достигло предела. Командир Игнатов принял решение об эвакуации. Сбор проходил быстро, но в полной тишине. Никто не хотел нарушить это нарастающее, зловещее присутствие. Когда они покидали станцию, один из членов экспедиции, техник Иванов, обернулся. Камера зафиксировала его застывшее лицо. Он смотрел на главный вход станции. «Там», — прошептал он. Но что он увидел, осталось неизвестным. Запись обрывается. Протокол окончен. Материалы направлены в закрытый фонд. Дело номер 042. Северный сектор. Последняя запись, выполненная дрожащей рукой, датирована 23.10.2023. Текст гласит: «Они перестали говорить. Понимают только стук». Дальнейшие данные поступают из аудио- и видеозаписей, изъятых с экспедиционного оборудования. Качество изображений низкое. Зернистость, помехи, дрожание камеры – следствие непростых условий эксплуатации. Однако содержание этих записей фиксирует процесс, о котором мы здесь говорим – процесс деградации. На экране появляются зернистые черно-белые кадры. Камера трясется, освещение скудное. Слышен шум ветра, скрип чего-то металлического. Начальные записи демонстрируют штатное функционирование группы. Обсуждаются задачи, фиксируются показания приборов. Психическое состояние членов группы стабильное. Техник Иванов, согласно служебным записям, исполняет свои обязанности. Доктор Петров ведет подробные научные наблюдения. Медик, имя которого остается в тени, фиксирует параметры жизнедеятельности. Кадры сменяются. Угол съемки становится более нервным. Звук ветра усиливается. Однако по мере продвижения экспедиции в аудиозаписях начинают проявляться аномалии. Фиксируется низкочастотный шум. Не удается идентифицировать его источник. Он не соответствует известным природным или техногенным явлениям. Интенсивность шума нарастает. Внимание исследователя! Что происходит, когда внешний мир начинает вторгаться в сознание через невидимые каналы? Когда привычные сигналы перестают быть просто фоновым шумом, а превращаются в угрозу. На экране крупный план лица техника Иванова. Глаза расширены, зрачки сужены. Он тяжело дышит. Голос его хриплый, напряженный. Иванов сквозь зубы. Опять этот звук. Он как будто внутри головы. Доктор Петров пытается говорить спокойно, но в его голосе слышится дрожь. Петров на записи. Иванов, вам необходимо взять себя в руки. Это лишь акустические особенности локации. Запись прерывается. Снова кадры. Группа идет по узкому проходу. Стены холодные, каменные. Ощущение клаустрофобии. Психическое состояние группы нестабильное. Это зафиксировано в медицинских рапортах. Нарастает паранойя. Доктор Петров, несмотря на попытки сохранять самообладание, в своих личных записях фиксирует:
Постоянное ощущение присутствия. Нечто наблюдает. Не могу определить, откуда исходит взгляд. Стены, они будто дышат.
На экране Иванов, бьющий ногой по оборудованию. Его лицо искажено яростью. Другие члены группы пытаются его остановить, но безуспешно. Что происходит с человеком, когда его восприятие искажается? Когда реальность начинает распадаться на составляющие, неподвластные логике? Низкочастотный шум достигает пика, затем резкая тишина. И после этой тишины новый звук, отчетливый, ритмичный, словно сухая кость ударяется о камень. Тук, тук, тук. На аудиозаписях экспедиции этот звук становится доминирующим. Он проникает сквозь все остальные шумы. Он не механический, он органический, и он нарастает. Камера дрожит, направлена куда-то в темноту. Слышен только этот стук. Тук, тук, тук. Затем отрывки разговоров, полных недомолвок и страха. Голос один. Испуганно. Ты слышишь? Голос 2. Шепотом. Да. Что это? Голос 1. Не знаю. Оно. Близко. Стук усиливается. Тук-тук. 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 Голос 3. Дрожащим голосом. Петров, что нам делать? Ответа нет, только нарастающий стук. Все две 500 шалы достигает пика, затем резкая тишина. И после этой тишины новый звук, отчетливый, ритмичный, словно сухая кость ударяется о камень. Тук, тук, тук. На аудиозаписях экспедиции этот звук становится доминирующим. Он проникает сквозь все остальные шумы. Он не механический, он органический, и он нарастает.
Камера дрожит, направлена куда-то в темноту. Слышен только этот стук. Тук, тук, тук. Затем отрывки разговоров, полных недомолвок и страха. Голос один, испуганно. Ты слышишь? Голос два, шепотом. Да, что это? Голос один. Не знаю. Оно близко. Стук усиливается. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Голос третий, дрожащим голосом. Петров, что нам делать? Ответа нет, только нарастающий стук. В своих записях отмечает: Иванов. Он больше не Иванов. Он другой. Он смотрит на меня, но в его глазах пустота. И он стучит. Все время стучит. Стук становится более частым, интенсивным. Теперь он звучит, как удары по каменной кладке. Тук-тук-тук-тук-тук. Дата 17.11.2042. Время 23:47 UTC. Последняя точка фиксации – координаты, соответствующие удаленному горному массиву. Экспедиция «Северное сияние» прекратила передачу данных. Попытка связи, зафиксированная через резервный канал, обрывочная. Фрагменты аудио, которые удалось восстановить. Не понимаем. Они не люди. Стучат. Что произошло дальше, не поддается объяснению. Последняя видеозапись. Дата 17.11.2042. Время 23:51 UTC. Качество изображения низкое. Помехи. На записи члены экспедиции. 6 человек. Все внутри помещения. Характер помещения неизвестен. Похоже на пещеру или искусственное сооружение. Стены неровные. Темные. В помещении слышен звук. Низкочастотный. Ритмичный. Стук. Стук чего-то твердого о твердую поверхность. Стук не единичный. Повторяющийся. Систематический. Члены экспедиции. Их лица. Они смотрят в одну точку. Перед собой. Что они видят? На записи не видно. Выражение их лиц. Ужас. Не страх. Ужас. Отчаяние.
Все еще смотрят в одну точку. В пустоту. Или в то, что они видят. Стук. Становится быстрее, интенсивнее, перекрывает все. Слышен только он. В наушниках. В тишине. Стук. Что произошло с ними? Почему они перестали говорить? Почему они начали общаться этим звуком? Каждый удар — это слово. Каждая пауза — это вопрос. Запись обрывается. Изображение полностью исчезает. Экран черный. Звук обрывается внезапно. Тишина. Наступает полная тишина. Словно оборвалась нить. Протокол окончен. Материалы направлены в закрытый фонд. Дальнейшие данные засекречены. Дело номер 04192, диагональ Северный сектор. Архив. Экран черный. Полная тишина. Голос летописца. Глубокий, ровный, без эмоций, наполненный тяжестью опыта. Паузы между словами значимы. В протоколе значится «экспедиция». Спасательная. Была отправлена после потери связи с удаленной исследовательской станцией Арктур. Координаты: 81 градус северной широты, 175 градусов западной долготы. Расстояние до ближайшего населенного пункта – более 1000 километров. Была задействована группа из 6 человек. Командир – майор Петров. Опытный специалист. Остальные – эксперты по выживанию, медик, связист. Все прошли тщательную психологическую подготовку. Никаких отклонений. Экспедиция вышла по расписанию. Связь с ними поддерживалась в течение первых 48 часов. Стандартные отчеты. Погода стабильная. Задач не меняли. На 49-й час связь прервалась. Резко. Без предупреждения. Последнее сообщение от командира Петрова: видим странные, и тишина. Была организована поисковая операция. Сначала воздушная разведка. На месте станции Арктур обнаружены следы. Нечеловеческие. Об этом есть отдельная запись в приложении к делу. На аудиозаписи, сделанной одним из пилотов, слышен неизвестный низкочастотный шум. Его источник не установлен. Затем была отправлена наземная группа. По протоколу им было приказано действовать с крайней осторожностью. Их задача – оценка ситуации, поиск выживших, сбор информации. Группа достигла территории станции через 7 дней. Погода изменилась. Сильный снегопад. Температура экстремально низкая. На месте станции следов людей не обнаружено. Только то, что зафиксировано на фотоматериалах. Странные отложения. Похожие на костную ткань. На камнях. Больших. В радиусе до 500 метров от основного строения станции. На аудиозаписи, сделанной группой, слышны звуки. Механические. Удары. Редкие. Неритмичные. Как будто что-то бьется о камень. Но не человеком. Психическое состояние группы начало ухудшаться. По их собственным отчетам. Начались галлюцинации. У одного из членов группы, рядового Иванова, зафиксировано состояние панического страха. Он утверждал, что они наблюдают. Дальнейшие действия группы не соответствовали инструкциям. Они начали отходить от периметра в поисках источника шума. Запись обрывается. Документы изъяты. Следы анализируются.
насколько это возможно. Что произошло дальше, не поддается объяснению. Дело закрыто. Причина не установлена.